Добрый день. Еще один совет, как растопить камин, в очень сильные морозы. Вот сегодня у нас на улице минус 34. Мне, чтобы растопить камин, я подготовил там дрова, щепу, положил газету, поджигаю вместе с газетой. Бесполезно. Давление морозного воздуха в трубе такое, что все продукты горения, весь дым, все идет в комнату. То есть в комнате дышать невозможно. Слишком большое давление морозного воздуха в трубе. Что я делаю? Я просто закрываю дверь в комнату, подхожу к окну, открываю окошко. Да, вот я не знаю, вы сейчас видите, нет, но да, вот тут вот я стараюсь. То есть вы видите, с какой силой морозный воздух врывается в комнату. То есть вы понимаете, насколько большой перепад давления. И, соответственно, я выравниваю давление в комнате и в камине, и получается нормальная тяга, огонь горит.